Так, теперь вопрос у нас также там будет газовый камин, вот который, например, красиво, тепло, светло. По этому поводу что вы можете сказать? Ну вот мы подключали несколько умных каминов, которые имеют... Что значит умный камин? Ну, эти камины по умолчанию могут сами включаться. От пульта. От пульта, да. И заказчик может выставить уровень пламени, который он будет, да. Вот. И причем это можно интегрировать в телефон? Вот тут важно, чтобы при заказе камина с нами согласовали некие технические параметры. Вот, и в дальнейшем вот у нас, допустим, есть реализованные объекты. Покажите прямо вот так. Вот, то есть это объект в башне Федерации Москва-Сити. Не вижу камина здесь. Так, где он у нас? Вот он. Вот между этими колоннами? Да, между этими колоннами. Вот он, поближе, вот он, да. вот он. Все вижу, вижу. Вот. И, допустим, у нас есть прям... некая сцена, типа вечер, включается музыка, зажигается камин. То есть сценарий такой, скажем сценарий, так. Да. Хорошо, а вот